Короче, уговорили меня дети, вот эти, съездить на концерт и салют на День независимости. Сейчас пройдемся, покажем тебе, что у нас к чему тут. Короче, перегородили нам тут весь центр. И вот мы идем. Еще куча людей идет. Сейчас идет концерт «Время рока». Ну, это, я так понимаю, каверы на известные рок-композиции. Я думаю, сейчас такой лайт играет. Вот смотри, у нас тут возле музыкалки сделали вот такую зону отдыха. Дорожки, тут светильнички. Да, а давай здесь пройдемся. Вот из клумбочки деревца посадили. Так прикольно. Охо, Металлику играют там. Почему там мужик в красной бейсболке, как этот вокалист по-английски? Фред Дёрст. Опа. Так, эти старые инсталляции тоже поставили уродские. Ну ничего. Ой, там даже и виолончели, и скрипки. Ой, сейчас подойдем, посмотрим. Вот, да. Сделали у нас тут мини-пропускной пункт. Что-то не было такого никогда раньше. Мероприятие в состоянии алкогольного опьянения запрещен. Запрещается проносить курящие и режущие предметы. Короче, прошли мы через рамки. Досмотр формальный, но раньше такого здесь не было. Давай пройдемся. Ну да, сегодня очень многолюдно, очень прям. Играют каверы. Дякую вам за ваш талент. Я думаю, шурить. Як ваш настрой, сябри? Вас так много стало, мені вельми приємно. Кожного з вас я ще раз повітати, хто до нас долучився гэтым часом, поки ми тут співали, танчили для вас, для своїх земляків. І, конечно, повіншаваць вас яшчэ раз гэтым вялікім, важным, галоўным святам беларускай дзяржаўнасці, з Днём незалежнасці. Сёння мы святкуем не толькі Дзень незалежнасці, але святкуем 81-ю гадавіну вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Мы усе ад маленькіх да сталых
всех видеть в этом замечательном, очень уютном, красивом, теплом городе Дзержинск. Добрый вечер! Поздравляю всех с этим святым праздником. С Днем Независимости Республики Беларусь, которую я всем сердцем обожаю. Как может быть по-другому? Потому что гостеприимство, потому что любовь, гармония и счастье испытываю, когда приезжаю сюда. Спасибо большое, что вы сегодня здесь. Все песни будут посвящены, конечно, в первую очередь девчатам. Девчонки, вы здесь? Но, уважаемые мужчины, без вашей помощи мне просто будет очень сложно. Мужчины Беларуси здесь? Шикарно! Ну тогда поехали. Я тебя люблю, дорогая Беларусь. Я тебя люблю. Всерьез сейчас стою, думаю, со мной сейчас ты же не такая. Я в твоих глазах утону, знай, ты не такая, как все. Я тебя люблю. С праздником, дорогая республика! Я начну говорить. Я лишь одна. Огонь летит, словно месяц, светит как час. Все друзья давно стали родные. Они так много в жизни значат для нас. Живите долго и будьте здоровы. Пусть счастье ярче светит в вашей руках. Благодарю вас снова и снова за то, что вы навсегда. Это время истины. Каждого прошло по веку сюда. Все поднимаю руки, где вас счастье дружно аплодирую каждому из нас. Каждой половине. Теперь будет всегда с тобой. Это слезы улыбок. Сердце поставит печать. И тоже горько кричать. Какой-то невнятный сын, поехали. Когда ты станешь большим, мне очень хочется знать, мне очень хочется верить, что ты. Когда ты станешь большим, когда доверишься мне, тогда поймешь, почему все, что я не смог, мечтаю воплотить теперь. Послушали мы концерт
Мы сейчас с Машей вышли тут на первую линию. Сейчас, Будет классный. сейчас будет салют. Салют должен быть огонь вообще. Вот тут как многолюдно. В конце. Да. Вау! Вау! Ой, сейчас, нам очень понравился, вообще обалденный салют, классный. Сейчас, я вот сейчас Костя еще подтянется наш. И, ну, у нас тут машина рядом стоит. Очень круто, очень классно, нам Ой, понравилось. блин, шея болит. Ой, шея болит. Ноги затекли, в туалет хочу. Ну и все, я больше не усну. Это такой круть. Круто. Ну, сейчас еще будет дискотека, но мы на нее не пойдем. Да, там до часу ночи. До часу ночи, да, сейчас уже 11:30. Расскажи еще раз для бабушки. Мы с пацанами выбили випки и музыкантов, короче, взяли автографы. Вот те, которые выступали, рокерские музыканты, Да, я у них взял автограф. вот на чехле Костику расписались. Да. Там дома сфоткаем, может. Ну, мы пошли, попали, короче, в ту зону, которым обычным нельзя, нам еще повесили бэджики и випки. Повезло, блин, жестко. Не, ну круто. Пацаны со связями. Да. Салют был классный.